Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. О чем общаетесь? Да, все понятно. Отлично. Ну, тем не менее, все, к одному сказывается. Взаимоотношения между Россией и Украиной. Это вам украинцы такие вопросы задают? Ну да. Но ну, сейчас вот дедушка передо мной был. <laughs> Перед вами, вернее, был. Вышел, бом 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 и убежал. Я удивляюсь, почему это украинцы продолжают задавать вопросы по поводу отношений между двумя странами, и задают эти вопросы россиянам. У россиян же нет вот этой функции, типа там, понимать. А, нет функции понимать, понял. Я понял, что у меня нет функции понимать. А что вы хотели мне сообщить? У меня вопросов нет, если у вас есть, задавайте. как вы считаете, с чего начался конфликт между Россией и Украиной? А когда он начался? 22 февраля. Да? -го, -го, 22 -го года. Серьезно? А -а -а. Это по мнению кого? После того, как российские войска пересекли границу Украины... Они что, раньше они а... пересекали границу? Где? Говорю, они раньше не пересекали границу. А где? В Донецкой области. В каком году? В 2014 году. А... До какого года пограничники Украины постоянно границы с Российской Федерацией? В областях Донецької, Луганської, а також Автономної Республіки Крим до 14 года. Mm. Откройте Вікіпедію, або Гугл, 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 больше видите. Є відчоти місії ОБСЄ. которая утверждает тот факт, что украинская сторона в течение 8 лет и по сегодняшний день, в принципе, не была допущена до тех границ, которые были Молодой человек. В течение сведению. всего вот этого времени. Ваше сведение. Российские войска не пересекали границу континентальной вот, Украины Сейчас. до 2022 -го года. Сейчас посмотрим. Сейчас я вам покажу видео. Так, Костромские, если не ошибаюсь. Или, не, Псковские, наверное. Псковские. Псковских э, военнослужащих обменяли. Август 2014. Сейчас посмотрим видео. Есть, uh -huh. есть вот. Две секунды. задержанные на Украине 20... Заходим. Российские десантники, задержанные на Украине 24 августа, вернулись на родину. Украинская сторона оценила факт нахождения вооруженных российских военнослужащих на своей территории как свидетельство российского военного вторжения. Два человека. Версии, десантники заблудились при патрулировании границы и оказались на Украине случайно. А, ну это да, это было а такое. такое. да, да, да. да. Они они вернулись. В, с, вместе, вместе. Вместе. В, вместе. В Хочу подчеркнуть, что своих мы не бросаем. С первых минут задержания наших военнослужащих были приняты все меры для начала переговорного процесса и возвращения наших военнослужащих на родину. А что, а стало... после, после этого спустя 7 дней состоялся обмен 19 э, республик. Сколько, подождите? Одного подка. Он сразу десантировался в Ленинградской области в госпитале. а 9 попали в плен. Вот этих 9 человек поменяли на 63 украинских военных. Плен. В 2014 году, это август месяц. Да. А вы утверждаете, что российская армия не, не нарушала... Ну, ну, покажите, кого это обменяли это, там 19... Наш... В девятнадцатом году вы сказали? В четырнадцатом году. В 14 А, в четырнадцатом году. В ноябре месяце. Да. В ноябре месяце. Угу. В каком области? Что в какой области? В Донецкой области они попали в Пле. Ну да, вот тут Рогозин. Как, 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 как вы как вы отнесетесь э -э к международной э инспекции ОБСЕ, которую в семнадцатом году? Направил отчет, согласно которому не было обнаружено российских военных на территории Украины. Генерал-майор генерал Российской Федерации вот только что говорил, вы это слышали, что ваши военнослужащие находились на территории Украины. То есть он врет вашему мнению? Совет, российские военнослужащие находились на территории Украины со времен 1783 которых обменяли, те, которые вступили в бой. Вот с 10 человек одного подкопали, 9 сдались в плен. Вы хотите сказать, что ваш вот этот... Где, где они подкопали, где они сдались в плечи? Донец Донецкая область, 20 километров до границы с Украиной. Области? Да, 20 километров от границы. От Государственная граница между Российской Федерацией и Украиной. 24, если не ошибаюсь. Внутри Украины или за территорию Украины? Донецкая область Украина. Есть граница. Так вот, ваши вот эти военнослужащие, которые попали в плен, прошли 24 километра грани... территории Украины и попали в плен, когда вступили в бой. В таком, в таком случае объясните мне. Когда во времена 14 -го года э, с февраля по ноябрь, по-моему, украинские войска, попав в семь котлов, бежали на территорию Российской Федерации. Не было зафиксировано ни одного такого случая, потому что котлы, которые, действительно, котлы, которые действительно там были, они происходили очень далеко от границы с Российской Федерацией. Серьезно? Да, посмотрите расстояние от Иловайска до границы с Российской Федерацией. И откроете, откроете себе сразу глаза, что военнослужащий... Наблюдательная И... группа. Давайте посмотрим, что мне открыть. Я прочту. Украинские... Не-не, наблюдательная группа. Это зафиксировала какая миссия? Отчет, отчет ОБСЕ о наличии российских войск в Украине. Нету таких отчетов. Вы мне сказали, что были ежедневные отчеты, на Дедушка, Вы мне только что сказали, что вот были, были. котлы да, и Украинские мы... военнослужащие бежали на территорию Российской Федерации, и это есть в отчетах ОБСЕ. Давайте я это Давайте я это прочту. В каких отчетах написано? Каких отчетов? Результаты капла. В каких отчетах миссии ОБС? Результаты и ловайшего. Дедушка, капла. ну если вы, вы уже сказали. Вы, вы, гуглу, вы гуглу доверяете. Дедушка, гуглу. ваше утверждение, что украинские военнослужащие бежали на территорию Российской лицо. Федерации, и рису, это подтверждает наблюдательная миссия ОБС. Так давайте прочтем тогда это причем вернее, Европейской комиссии ОБСЕ. Вы Гуглу доверяете? Гуглу. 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 Вы решили спрыгнуть со своей темы, со своего брони. Какой темы? Ну, же я, же... вам, я, вам предпо... я вам предлагаю. Угу. В гугле забить. Давайте забьем. Бегство Украинских военных из Лавайского котла. Украинских, украинских военных из. Украинских военных котла. Смотрим. Из за Бои за Иловайск. Пишем ключевой. Четыреста человек перебежало, бросали оружие и перебегали на сторону России. Смотрим, смотрим, еще так. Донбасс, номер ну 1, да. 1, Херсон, МВД, Свитязь, Миротворец, Шахтерск. Также сводная рота 93 такой... и 117. Да Читаю, Google. 400 человек. Так, вот. Так, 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 так. Всего в ходе режима прекращения огня э, украинской стороне переданы 20... 223 военно-предприятия ВСУ и Национальной гвардии. А, э, где здесь написано? Ну что да. мне... Здесь... А я не могу найти вот эту информацию 400 человек. Здесь ее нету. А найдите, найдите вы мне, прочтите. Давайте. Так. Я вот дальше еще листаю. Расследование, туда-сюда. Так. Так. И как это они оказались в плену России, если Россия утверждает, что она не воевала? Так они бежали, а ну ладно, найдите и мне вот, вот найдите мне эту информацию. 400 это... человек убежали в Россию. Ну, вот так, так, вот так мне найдите и покажите. Информацию. будет их Несмотря на то, что южная часть Иловайска, куда они должны отправиться, фактически под контролем украинских подразделений, все сосредоточились вокруг города, а с юго-востока, согласно украинским источникам, наступают российские подразделения. Так что в ближайшие дни... Российские подразделения? Ого! На на безопасном расстоянии от фронта, некоторые бойцы стоят ночью на посту. Даже здесь Ну все... где говорится о том, что 400 украинских военнослужащих убежали в Россию? Вы же это... мне хотели это показать. Несколько... Там говорится о том, что Россия в 2014 году присутствовала на территории Украины. Российские войска, это правда? Нет. То есть вы мне только что врань показали? Это украинский сайт. Так вы мне... Это же американский угол. Вы мне только что врань... Вы меня хотели обмануть? Вы мне врать только что показали. Американцы говорят на украинском языке, что ли? Зачем вы меня обманываете, дедушка? Вы меня обманули. Нет, я вам, вас не обманул. Как? Вы же говорите, что это врать. Зачем вы меня обманываете? Чего я врать говорю? Но он правду говорит, вот это, вот это видео, вот этот журналист, что российские войска находились в 2014 году в Украине. Это правда? Это ваш украинский сайт. Украинский сайт? Сов... Конечно. Вы показываете видео с Краматорска, Донецкой области. Это а же не Россия. Это не Россия. Они так, Вы показываете видео, где 400 украинских военнослужащих перешли на российскую сторону в четырнадцатом году, то есть убежали. Они сдались из котла, они бежали на территорию России. Так где? Ну нет этой информации нигде. Ну где? Ну, какая секунда? Ну уже 10 минут уже прошло. Ваша секунда превратилась в тысячи секунд. Ну, это Краматорск. Донецкая область. А, так это Украина встречает русские войска. 2002 год, 14 марта. Это же... Дедушка, там же написано Украина встречает русские войска. Это же видео о том, как украинцы посылали на вашу армию. Вы опять не со... Даже я, смотрите, перепутал видео, думал, что это Краматорск, а это оказывается Украина 22 год. Украинцы посылают на вашу армию. Давайте, не будете заниматься врачом, чем вы ищете то, чего не можете найти, чего не существует. Ну вы мне, так некрасиво. Хорошо, ну, давайте я на компьютер поищу. Да вы вы собрали телефона еще хотите собрать компьютера? Секундочку. Ой, меня я уже начал сидеть в разговоре с вами. Еще в своей жизни э, не встречал столько врачей. Ну, так быстрее. Да, я а да, не сомневаюсь. Понятное дело, что быстрее. А как, а что вы пишете? Какой поисковый запрос? Яндекс. Пойдем. Не, ну я понял, а что вы впишите в Яндексе, чтобы найти мне информацию? Поисковый запрос какой у вас? Переход на проектских военных вращей. В Белогородской области О, сейчас. О, четвертый ну. <ролосить> <ролосить> Читайте вслух. Что? Читайте вслух. 438 человек. Что? Ну, читайте в голос, что там, какой год, какой день. Четырнадцатый, я вам сказал. Понял. Ну, читайте, читайте, я буду слушать. Читайте в голос. Читайте. В голос. 72. -й. -й. 72 -й год. Гукова. Что? 72 -й год? Четырнадцатый. Так читайте в голос, вы же нашли. Опять сначала впустим. Что пустить? солдат... так я же не слышу. 72-я механизированная бригада украинской армии, всего 438 человек ночью вышли к пункту пропуска Гукова. Это в каком году? 14, блин, третий раз повторяю. А как называется сайт? Давайте я открою то, что вы читаете. Сайт как называется? Так, 4... 430... Ростовская область, сайт. Четыреста тридцать восемь человек э, подошли к э, Гукову. А ну я впишу. Так смотрим, так так так? 72-я а. механизированная бригада из города а. Белая Царьков принимала участие во время боя в Донбассе в 2014 году. И когда она была окружена российскими войсками и выходила из... Российскими Комас... войсками в 2014 и, была... и выходила, выходила... Бри... выходила из-под... И... Она потеряла одна, очень большущее количество одна своих военнослужащих. Так вы же мне видео показывали, где говорилось не о том... Ни прочтем, комиссия ОБСЕ не признала наличие российских войск на территории Украины. А что? Одна. Давайте, прочтем, давайте прочтем отчеты. Давайте прочтем. От какого числа, какого Еще, года? еще раз вам повторю, что 72-я бригада повторюсь. брала участие в бою. Да причем чем здесь 72 вы мне прочтите отчет. Читаю вам. Я вам прочту резолюцию об миссии ОБСЕ. Дальше. Так. Такого числа, какого года. Да, сейчас я вам скажу. Ага. 5 июля 2017 год. Ага. А -а Поехали. Так, так, так. Это вы мне еще нашли еще один российский фейк. Миссия ОБСЕ осуждает многочисленные серьезные случаи давления наблюдателей состава СММ наряду со случаями умешанного уничтожения имущества ОБСЕ в отдельных районах Донецкой и Луганской областей, находящихся под контролем российских гибридных сил. И настоятельно чего на Гибридных сил Это что такое? Армия что такая? Настоятельно призывает Российскую Федерацию к принятию практических мер по обеспечению надлежащих условий безопасности для СММ в целях предотвращения дальнейшей эскалации. Это а? раз. Д -д -д второй раз. Читаю вам дальше. Сейчас их угу, Так, на какой это странице было? 26 пункт, 28. Так. К какому роду войск относится гибридность? Гибридные силы это военные подразделения без э, обознавательных знаков. Ну, это я вам открою маленький. Чего? Вопрос. Военные подразделения без опознавательных знаков. Без командиров, без вооружения, без без, без без читаю, без читаю. Миссия ОБСЕ настоятельно призывает Российскую Федерацию прекратить спонсирование террористической деятельности в Украине посредством притока боевых, денежных средств и оружия. Через неподконтрольные правительства участок украинско-российской государственной границы и перестать оказывать любую поддержку незаконным вооруженным формированиям в отдельных районах Донецкой и Луганской областей Украины, которые совершают террорические акты в Украине. Миссия ОБСЕ призывает Российскую Федерацию обеспечить вывод своих вооруженных формирований, военной техники и наем территории отдельных районов Донецкой и Луганской области Украины под наблюдением ОБСЕ, а также разоружение всех незаконных вооруженных формирований. Открывайте, открывайте, читайте. Где в Украине был совершен хоть один террористический акт а терри... незаконными вооруженными формированиями, как вы говорите, отдельных районов Донецкой и Луганской областей Где? На сайте Министерства э... Где совершен внутренних... хоть один террористический акт? На сайте Министерства внутренних... Что, на базе совершили, На сайте Министерства внутренних... На сайте совершили да террористический телевизион... акт? Я же вам отвечал. Где? На да, территории... Телевизион... Я вам город Славия, город, вам... город Я... Кроматорск, город Горловка, Маринка, Шо? город Донец, город Луганск. Город Горловка да. был изначально на был этих контролем. территориях были совершены территориальные акты за Проти что... кого? против граждан Украины. Серьезно, да. И Кем нас... это служба безопасности Украины. А, ого, это да, это серьезная организация. Это, там происходило, там. На СБУ, это, это происходило на территории Украины. За то есть следствия да, проводятся да, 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 украинскими да. спецслужбами и правоохранительными органами. Переходите, Спец... от... открывайте, открывайте. Спец... Только... 5 июля, 5 июля 2009 года. А что по... со стороны Донецкой, Луганской Народной республики? Ой, если вы будете слушать, Ой, если вы будете слушать не так, и не перебивать, что не так. будете слышать. На сайте, на сайте, туда, на, сайте М... на сайте МВС Украины, можете сейчас зайти и посмотреть список что граждан. Граждан... Ты скажи конкретно, список, конкретно, гр... список граждан ты Российской скажи Федерации. Так я же вам говорю конкретно. Давайте вам даже да сейчас. Открою сайт и прочту. Да открой не прочту. Дедушка, конкретно. конкретно. Сайт СБУ. Сайт МВС. Читаю вам на сайте МВС. Сейчас открываем. Нет. Так, служба безопасности Украины. Так, категория. Человек, который прячется от правоохранительных органов. Далее, место пропажи. Донецкая область. Да-да, пропажи. 1 апреля 2014 год. Фамилия Гиркин, имя Игорь. Игорь. Так, человеческого. Ну, человеческой этот. Вы поняли. Пол. Пол. Статья, по которой обвиняю, он разыскивается. И смотрим, 150. статья 3, спикус, пункт 258, дедушка, твоей, Дедушка, твоей, дедушка один вы хотели конкретику, я конкретику, один конкретику. Я читаю, один не перебивайте, дедушка, один, вы сперва врать, вы сперва врать, сейчас ты перебиваете, не еще ты раз, не вы сперва врать. Я не вошли